Привет всем, друзья! А вы знали, что можно сделать из консервной банки такую самоделку, которая в холодное время вас обязательно выручит? В первую очередь сбоку верхней части банки нужно провести черту. По нарисованной черте вырезать. В середине банки с двух сторон поставить точки. По нарисованным точкам сделать отверстие. В проделанное отверстие должен вставляться гвоздь. В нижней части банки нарисовать квадрат. Нарисованный квадрат вырезать. В отверстие вставить гвоздь. На гвоздь положить сетку. Верхнюю часть банки заполнить камнями. В небольшой стаканчик приклеить невысокую свечку. Поджечь фитиль и свечку поставить в центре дна банки. Пройдет какое-то время, примерно минут 5. Сверху камни нагреются и начнут интенсивно выделять тепло, которое согреет небольшое помещение. Такие самоделки я использую в походе для обогрева палатки. Вот таким очень простым способом я сделал небольшой камин для палатки. Кому такая хитрость идеи для самоделки понравилась, оцените лайком. Не забудьте подписаться. Всем удачи, пока.